Всем подписчикам здравствуйте, мы опять на речке Камышная. Это моя заветная речка. Сегодня 10 октября 2017 года. Уже близко осень. Камыши пожелтели, был заморозок. 10 минут назад забросил экран. Сейчас буду поднимать. Смотрим, что попадется. Ох-хо-хо-хо-хо, хорошо мы забросили экран. Дай-ка. На самом дне рыба. В десяточек есть плотвичек, видите? Спасибо Торому за рыбешку. Буду ее вынимать. Включусь еще, покажу следующий подъем.